Как можно отнять жизнь? Как можно выключить свет? Как можно отнять мать у ребенка, которому... Нет, нет, нет. Человеку знать не дано. жить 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 Учиться просто жить, с людям и рядом быть, вместе мечтать, вместе любить, и каждым мигом своим наражить. Как можно простить врагу? Как не перейти черту? Как слезы сдержать в груди? Видеть рассвет впереди, надеяться и верить. но вопреки сумела подняться Я помню, как все кричали в учеба, работа невыносимая Единственный сын, единственный шанс, дипломом этому этому В моей же истории все по-другому, Сбежала с уроков, не одобрили дома Тогда мне сказал один мой знакомый, что самый богатый в стране есть дома Я слышу диагноз, была там в больнице, смотрела в глаза, смотрела им в лица Уныние ноль, желание жить не парочку лет, а минимум тридцать Минимум тридцать, минимум сто, никаких если, никаких, ест, нет, никаких, нет, никаких нет, но Уныние якорь, тянет на дно, пора все Но чем ты хуже? Хватайся за шанс своими руками. Меня свою жизнь вместе с нами Просто жить.